Здравствуйте, самые лучшие зрители! Меня зовут Полина. В предыдущем видео я начала работать с кромками от тканей, создала очень интересное полотно. А теперь немного подумала, повертела его по-разному и поняла, что мне его надо резать. Шей до пари, не будет пустой поры. Хочется немного эту яркость кромок подчеркнуть черной тканью, придумать продолжение истории. Зайчики в трамвайчике, жаба на метле. Мне кажется, Чуковский сидел на наркоте. Ну, примерно что-то так. Нашла куски черной ткани. Это габардин, но все равно его проклеим с клеевым флизелином. Вы спросите, откуда кромки? Я сейчас готовлю ткани для нового проекта. Скоро вы все увидите и узнаете. Но ткани приходится долго подбирать по цветам. Покупаю и в обычных магазинах, и очень много заказываю в интернете. Все детали будем соединять в одно полотно. Каждый шов дополнительно отстрочим на расстоянии 1 мм от края. Получилась прекрасная, очень эффектная заготовка. 43 на 72 сантиметра. Еще приготовим ткань для подкладки и выкроем и сошьем ручки. Для ручек 2 полоски ткани шириной 6 сантиметров и длиной 60 сантиметров сложим вдоль, подогнем края и по 2 сторонам проложим строчку. После этого наметим места пришивания ручек. Расстояние между ручками 16 сантиметров, но шить будем вместе с подкладкой. Линию шва заколем булавочками, закрепим эти ручки на нужных местах. То же самое сделаем и с другой стороны. Остается только прошить на машинке. Дальше работаем внутри будущей сумки. Полученную заготовку развернем так, чтобы лицевая часть была в одной стороне, а подклад в другой. Детали заколем булавочками. При этом надо тщательно следить, чтобы черные бейки на лицевой части совпадали. После этого проложим строчку. Одну сторону зашьем полностью, а на другой оставим небольшое отверстие для выворачивания на детали из подкладочной ткани. Наша заготовка прошита. А теперь сразу же сформируем дно и оформим углы. Углы мы развернем, шов расправим на 2 стороны и заколем булавочками. После этого наметим линию шва. Сделаем так со всеми 4 углами. Прошьем их на машинке и отрежем лишнюю ткань. Чтобы подкладка не вылезала из сумки, мы можем сразу же ее закрепить. Просто пришить эти углы изнутри к углам дна основной части. Остается только вывернуть нашу сумку через оставленное отверстие. Расправим все швы, все подтянем, а отверстие в боковой части подкладки зашьем на швейной машинке. А теперь оформим верхнюю часть сумки. Чтобы все хорошо держалось, сделаем еще шов по верхнему краю, примерно на расстоянии 1 сантиметра. Так мы еще дополнительно закрепим ручки. При работе за швейной машинкой шейте не торопясь. Все подтягивайте и расправляйте. Вы видите, что я работаю с рукавной платформой. Готова прекрасная, очень яркая, нарядная и стильная сумка-шопер. В магазин ходить или на пляж. Кстати, когда куда-нибудь пойдете, не давайте никому мерить температуру в лоб. Они так стирают память. Вот сосед пошел за хлебом, а купил водки. В моей сумке мне не нужны ни застежки молнии, ни внутренние карманы. Но если вам их надо, то обязательно сделайте.
Мне такая сумка нужна, чтобы ходить просто за хлебом в ближайший магазин. И я уже провела испытания в полевых условиях. Сходила в магазин за апельсинами, не за водкой. А тыквы мы вырастили сами. А теперь, внимание, вопрос. Что объединяет их между собой? Ну, естественно, кроме цвета. Напишите в комментариях свои варианты. Ну, вы сами понимаете, что в ближайшее время я буду очень занята на кухне. А вы подписывайтесь на канал, пишите комментарии, ставьте классы. С вами была Полина. Всем пока-пока и до скорых встреч!